Здравствуйте, дорогие друзья! У нас очередная серия про наши старые творения, наши работы. То есть сегодня будем говорить про двухэтажный камин. То есть когда-то хозяевам этого дома нужен был камин на втором этаже. А дом деревянный, перекрытие все деревянное, а камин, поскольку помещение большое, маленький камин в большом помещении не смотрится. То есть камин должен был быть достаточно массивный. И вот какое решение, то есть построить на первом этаже камин, а на него поставить еще один камин, только на втором этаже. То есть, вполне такая реальная конструкция. Вот, естественно, про дизайн, то же самое. Как сделать, в общем, в каком виде большой, деревенский, то есть рубленый дом бревенчатый, и в каком стиле. То есть я, конечно, рисовал тоже много всяких вариантов. В конце концов остановились. Вот первый этаж такой. То есть форма только такая, потому что это же должно переходить туда на второй этаж, да. Камин угловой, то есть это дополнительная сложность. Так, еще большая просьба. Пожалуйста, не надо оставлять вот именно в этом ролике негативных комментариев. Это моя личная просьба, потому что хозяина этого дома уже нет. Вот. И я его, в общем, уважаю, отношусь к нему с уважением. Поэтому давайте без плохих отзывов, пожалуйста, без плохих комментариев. Потому что сейчас мы будем говорить, достаточно много здесь косяков. С себя я ответственности не снимаю. То есть, тут были, в общем, уроки для меня определенные. Так, сразу скажу, связанный с усадкой дома. То есть я когда-то, представьте, там почти тоже, 18 лет назад, опыта было поменьше. И, я знал, что в этом доме вот ведутся работы строительные. То есть вот как дом весь собирался, я наблюдал, издалека, можно сказать, из соседнего дома. Потому что этот дом находится в одном поселке, где вот практически, через дом, можно сказать, стоят наши печи, либо камины. Вот. И я из другого дома смотрел, как этот дом строится. То есть первоначально здесь не было проекта. Вот. В те времена, 18 лет назад, как-то все это было по-другому. Это сейчас люди понимают уже, что без проекта строить, нехорошо. Не то, что нехорошо, вообще лучше не браться за стройку. Тогда были времена немножко другие. В общем, проекта не было. Хозяин этого дома понадеялся на строителей. Вот, а строители оказались недостаточно квалифицированы. Это я так выражаюсь, чтобы тоже самому не ругаться. Вот. Значит, сейчас мы будем вам показывать. То есть, смотрите, то есть основание у нас, вот видно, да, достаточно. Оно тоже расширенное, во-первых. То есть, такой, ступенечки у нас расширяются. И и верхняя часть должна была быть такой. То есть мы на фотографии покажем, какой он планировался, как он виделся мне и как я его сложил. Поскольку усадка, у нас вся верхняя красота, она, во-первых, часть потолка. Потолок здесь сделали такой конструкции, что она украла у нас часть высоты, и главная усадка. То есть, когда-то я подошел к бригадиру, когда только начал все это, во-первых, рисовать. Нарисован-то он у меня был, но не в масштабе этот камин. Я когда стал по рядам все это раскладывать, к бригадиру подхожу, говорю, какую усадку дом даст? Он говорит, сантиметров 5 больше не даст, потому что дом уже стоял в срубе несколько лет, сколько я не знал. Вот. А кому, как не бригадиру, да, который ведет эту стройку с самого начала, верить? Кому? Вот, тем более у меня не было опыта. Теперь у меня опыт есть. И я знаю, что усадку в бревенчатых домах надо давать прям с огромным запасом. Я уже в каком-то ролике говорил, что подобные бревенчатые сооружения примерно, правда, там у нас речь шла про кругляк этот, как он? Оцилиндрованный, да. А этот такой, традиционный, он не оцилиндрованный. А просто, абстрагали, да, дерево, вот как оно идет, комель в одну сторону, комель в другую. То есть вот так вот, по старым технологиям, по традиционным. Вот. И, значит,
Так вот, у цилиндра, у цилиндрованного бревна усадка будет один ряд где-то на 10 миллиметров, да, на 10, может быть даже 15, в зависимости от диаметра. Одно бревно может сесть. Ну, округлим, да, грубо 10 миллиметров, одно бревно. Если посчитать, сколько количество бревен, можно примерно сообразить, да, посчитать, сколько будет усадка какая. Тогда я не знал этого. Вот, и повторюсь, с себя я как бы ответственности не снимаю, но как это отнести к моим косякам? То есть я поверил людям, да, то есть хозяин этого дома, естественно, доверился бригадиру, я тоже ему доверился. И получается так, что надо, не всем надо доверять, вот так скажу. Итак, камин на первом этаже. То есть что у нас? Во-первых, широкий низ, такие вот ступенечки, да, топка выполнена, перекрытие достаточно нестандартное, не помню, как оно называется. То есть это не арка у нас, да, и не прямое. Ну, в этом не суть. И боковые ниши у нас получаются тоже декоративные. Вот кузнецы тоже, когда пришли сюда, и я присутствовал, когда они пришли. То есть говорят, нарисуй нам, чего здесь видишь. А я что-то так очень серьезно отношусь к этим работам. И, ну, в общем, у меня не было видения, что здесь может быть и как. Вот, поэтому я сказал, нет, давайте сами, мужики. И вот они ничего другого не придумали, как вот какие-то, ну, растительный такой вот орнамент. Ну, как сделано, так сделано. Нормально, я бы сказал. Можно было что-то поинтереснее, конечно, но вот растительный орнамент. В середине у нас большая такая тоже ниша. Блин, какое-то название есть у этой формы, я не помню. Верх-то вот он там спрятан. Что? Верх-то спрятан, верхушка. Да, видите, вот усадка была какая. Насколько у нас дом дал усадку, и верхушка вся оказалась выше потолка. Вот. Так, ну, камином пользуются вообще крайне редко. Поэтому, естественно, здесь никаких ни разрушений, ничего такого здесь нет. Так, ну, тоже можно показать, что я смело клал, хотя заказ очень ответственный, смело клал эту перевязку, шамотную кирпич с красным кирпичом. Ну, то есть я и сейчас уверен, что ничего страшного, то есть вполне так можно делать. Красный керамический кирпич перевязывать с шамотным кирпичом. Ну, при разумной эксплуатации. Ну, при разумной, конечно, угробить-то можно все что угодно, как говорят, дураку этот стеклянный инструмент, он и его разобьет, правильно? Поэтому, если разумно использовать, то все будет хорошо. Так, ну здесь, мне кажется, все понятно. Большой камин. Такая вот форма. То есть, ну, дизайн. Кстати сказать, тут вот все клиновые элементы вот разные. То есть у этой арки один, у той другой, и у боковых вот двух они одинаковые. Так, ну здесь, наверное, все, да, пойдем на второй этаж, там будет интересно. Итак, да, сейчас вот покажем. То есть вот так вот выглядел камин, когда он был построен, то есть без второго этажа. То есть видите, здесь зазоры, то есть бригадир мне сказал 5 сантиметров, я оставил 10 сантиметров. И, в общем, дом сел и на 5, и на 10, и повис на этом камине. То есть, ну вот тут точно вот ряд, и еще, вот здесь видно, целый ряд, это у нас 7 сантиметров, и еще вот тут как бы заглубление, еще тут сантиметра на 3, на 4. То есть для усадки место было. Заявленный. Заявленный, да. А вот, ну это камин на втором этаже. Так, где он у нас? А, ну вот, да, вот он. Только сложенный, без потолка. Так, ну вот эта балка, она обрезана здесь. Это вот перекрытие, оно обрезано. То есть оно не проходит у нас. Это вот дымоход, 2 дымохода здесь идут. То есть высота здесь вообще приличная. Тут сантиметров 30, наверное, 35. Видно, да. Вот было что через какое-то время, когда сделали потолок. То есть вот эти вот зубцы, так называемые. То есть там зазор еще был какой-то. Сейчас пойдем посмотрим, что у нас
Ну, что у нас, что мы имеем сейчас на данный. Продолжаем. Ну, вот что мы имеем на втором этаже. То есть, ну, тоже достаточно большой камин. Основание, вот, то есть это верх нижнего камина. Вот здесь можно посмотреть, насколько у нас усадка. То есть вот камин был покрыт, а это было ниже пола. То есть, ну, здесь ну, сантиметров 8 еще вот это, то есть где-то сантиметров 12. То есть это не было ни плинтуса еще? Это не Да, не было плинтуса, не было вот этой площадки. И как поднялось? Как поднялось и повисло на нижнем камине. То есть усадка. Ну вот, кстати, можно посчитать, насколько село-то, да? То есть сколько там было, какое расстояние, настолько и село. То есть, значит, я больше 10 сантиметров оставлял. Так, ну, по внешнему виду мы пройдем. Сразу, смотри, зубцы там до зубцов. Да, смотрите, вверху что у нас. У нас были зубцы, да, и на фотографии, одной из фотографий, там до зубцов еще оставалось какое-то пространство, там сантиметров 5. А здесь пришлось даже эти зубцы убрать, видите. И осталось тут, да, буквально там пара-тройку сантиметров. То есть вот такая вот сильная усадка. Так, ну насчет внешнего вида. Ну на фотографии там внешний вид видно, да, то есть была задумка сделать что-то типа замка. Я думаю, задумка удалась. Тут вот колокольчик. Я 2 таких колокольчика поставил. Что здесь необычного? Да, здесь все необычное. Во-первых, комбинация, да, скомбинирована. Вот, ну, несложно нам сделать такой печникам, каменщикам, такой вот кирпич колотый. То есть комбинация колотого с таким с гладким кирпичом. Ну, тоже сейчас бы я обязательно эти углы все срезал, и смотрелось бы гораздо интереснее. Ну, тогда ну, мысль-то вперед идет, но тогда не было, в общем, у меня еще видения такого. Вот такая вот декоративная ниша, так вот выполнена из маленьких элементиков. Тоже, я считаю, достаточно необычно. Тут вроде и полка, да, то есть что-то можно поставить. Ну и чисто из кирпича такая интересная мысль. Очень много резки. Была только болгарка, поэтому... Так, ну вот верхние элементы, да. То есть это классические, в общем, элементы, которые встречаются у нас в дореволюционных постройках. Ну, главное было, вот моей задачей тоже не переборщить, во-первых, сделать интересный какой-то вид. Ну, вот здесь за иконами не видно у нас купол. На фотографии это еще раз покажем или не будем. Ну, в общем, покажем, да, купол, там пирамидка. Так, ну главное вот то, что с усадкой. Прихожу, я, конечно, расстраиваюсь, но... Да, кстати, эту проблему можно решить. Ну, если не брать того, что вот часть у нас камина просто не видно верхнюю часть, здесь опустилась, пришлось зубцы убирать. Тут тоже опустилось так, что часть вот этой конструкции декоративной не видно. Это, кстати сказать, 2 дымохода. Один дымоход снизу идет, один дымоход вот от этого камина. Как можно? То есть надо, конечно, пол разбирать и просто вот так вот на угол, ну, наискось положить от той стены, вот до этой стены положить одну тоже крепкую большую балку, потому что тут вот эти перекрытия идут горизонтально, во-первых, и пол так достаточно тут, ну, как бы большое очень расстояние. Еще наложили вдоль балок, не поперек, а еще вдоль. И на каждом, значит, вот перекрестии стянули это все шпильками, то есть пол стал покрепче. Так вот, здесь что надо? Да обрезать вот эти балки, все, которые вот туда уходят и которые висят на камине, положить вот здесь вот одну такую вот перекрытие и завязать его вот с этими балками, и все. Ну, это, конечно, как хлопоты дополнительные, будет очень много мусора, да. Ну, то есть сделать можно, чтобы камин, вот дом не висел на камине. Конечно, внизу там трещин никаких нет. Ну и как, может быть, не так сильно дом-то и давит,
как бы, что называется, на излете, может быть, он повис. Но все равно мне вот это, ну, так не должно быть, одним словом. Причем, пока еще он не повис, я говорил, всем говорил, кому можно было, друзьям, хозяину говорил, что вот здесь вот надо переделать, потому что здесь ошибка допущена. Ну, в общем, эта ошибка пока не исправлена. Ее исправить можно, кроме как вот с этим. То, что сверху. И на первом этаже у нас часть красоты ушла, и на втором этаже часть красоты ушла. Так, ну вот такие два камина. То есть конструкция интересная. Я думаю, кому-то что-то отсюда тоже можно, какую-то идею позаимствовать. Я не против. Всегда только за, чтобы люди развивались. Да, тут что? Значит, еще какая история? Вот видно усадка, да? Первоначально камин должен был быть вот здесь. То есть, представьте, там же одни балки проходят, вторые балки, это бруски там сколько? То ли 200, то ли 150. В общем, пока я тут вот на каком-то этом этапе был, добавили еще вот этих брусков высоту, и мне пришлось увеличивать высоту. Ну, на ту высоту, на высоту бруска. Вот, и у меня первоначально там, эскиз я покажу тоже, там первоначально у нас планировалась заостренная башня. Вот, а поскольку здесь у нас высоты нам убавили, и у нас эта вот шпилька тоже не получилась. Так, ну мы сейчас еще вернемся к эскизам, да. Итак, возвращаемся. Вот у нас какой планировался камин. Ну, первоначально, это первоначальный эскиз. То есть, ну вот это вот элементы, варианты башен, которые в верхней части. Такой бы острый у нас, конечно, не получилось, была бы менее острая. Ну, в результате у нас что? То есть получилось вот что. Вот она. Как это? Купол, в общем, который сейчас не видно. И высота, смотрите, да? Здесь сантиметров 30-35. Это было после того, как построили потолок. Ну и даже через какое-то время. А сейчас вот эти вот зубцы, их совсем сняли, и осталось там сантиметра 2. То есть, ну, вывод, я думаю, да, сам с собой напрашивается, что вот именно этому элементу, как усадка в деревянных домах, бревенчатых, надо уделять очень серьезное внимание. Потому что что-то потом выпиливать, как-то исправлять, это затратно, неприятно. Вот. То есть, а какая усадка? Ну, надо, в общем, перестраховываться и оставлять больше. Вот, то есть, ну, я надеюсь, было полезно. Особенно печникам такая информация. Положительные комментарии приветствуются. Ставьте лайки. Будьте здоровы. До новых встреч.